Короче, на медне мы решили пойти поиграть с Родриго Мечети, с его братаном и с Максом Пейном в CSGO. Попалась такая хуйня, что все ливнули, блядь. В итоге мы в матчмейкинге 8-0 играем против 5 ботов, блядь. Дай эйс, в смысле, я существую. Дай эйс. Дай. Ясно, блин. Говорю, дай эйс, он сужен слева. Лол, вот это лол. Блядь, я буду на втором. Вот это лол гейм, пацаны, блядь. Что это? Фармим ПТСики, блядь. Ладно, надо закончить так, чтобы им бан хотя бы не дали за такое. Я бы время потянул нахуй как раз. Все бы в пятером улетели, бля, пацаны, и все. Не-не-не, только один бан получит, он последний лимон. Все получат бан. Нет. Да, сука, пройти дайте, бля. Ай, его нахуй. Лол, давайте их вообще резать. Гоу. Че можно придумать-то, блядь, чтоб такое там, не знаю. Чувак, я не знаю, еще бомбу поставят, походу. Бля, это так. О, такого я еще не видал, блядь. Пошли зарежем их нахуй. Оставь одного хотя бы зарежем. Давайте левый. Левый, ну что ты делаешь? Гон кнай. Ясно. Я дофьюжу, идите нахуй. Моя нахуй бомба. Что-то в голове. Сука, бомбу, блядь, отдали. Мне сейчас забанит, прикиньте, как обидно будет. О, пацаны, камбэк, пацаны, камбэк. О, давай. Сука, нет. А мы вас ждали, блядь. Пидарас, нахуй. О, один сразу бежит. Дайте ему в голову, блядь. Въеби ему, ну въебите ему. Въеби, пожалуйста, жри. Давай с хуй этот гейм закончим и все, блядь. Начнем новый, блядь. Это хуйня, а не гейм. Такого я еще не видел, честно говоря, блядь. Влад, тебя могут сейчас повысить. 16-0 будет счет. Я же в начале игры сказал, какая-то хуйня будет, что-то очень легкое. А вы мне не верили, блядь.